А вы знали, что муравьи могут строить живые мосты из своих собственных тел? Когда муравьи встречают препятствия, например, в широкую щель, они не останавливаются. Вместо этого они цепляются друг с другом, образуя плотную цепочку. Так они создают настоящий мост. По нему могут пройти сотни других муравьев, чтобы добраться до нужного места. Что удивительно, такой мост не статичен. Муравьи могут менять его форму и размер в зависимости от ситуации, чтобы сделать переход максимально удобным и безопасным. Подписывайтесь, на канале много интересных видео.